В ГУИН Республики Таджикистан подтвердили информацию о задержании группировки в худжанской тюрьме. Рахмон примет участие в неформальной встрече лидеров стран СНГ. Город Пенджикен станет больше в 4 раза. Лидеры 44 стран Европы в Чехии обсуждают новый план нового порядка без России. Информация о задержании организованной группировки из числа заключенных худжанской тюрьмы соответствует действительности, заявил об этом начальник управления уголовных наказаний Министерства юстиции Республики Таджикистан Мансурджон Умаров. Он отметил, что на данный момент в отношении нескольких лидеров и участников этой организации, состоящих из заключенных, возбуждены уголовные дела. По его словам, некоторые задержанные по этому факту были причастны к беспорядкам в Агдатской тюрьме еще в 2019 году. На данный момент идет расследование, в чем заключалась задача этой группировки, пока неизвестно даже и нам самим, сказал он. По его словам, эти заключенные были ранее приговорены за преступления экстремистского характера и членство в запрещенных в Таджикистане партиях и движениях. Между тем, по словам Умарова, в ходе расследования сотрудниками ГУИН были установлены члены организованной группы. Новую группу внутри тюрьмы возглавляли заключенные по имени Азизбек Мирзоев и Джамшед, чьи фамилии не были названы главой ГУИН. Было ли целью этой группы заключение убийства или бунт, мы не узнаем. У нас нет таких доказательств, но факт того, что они хотели создать организованную группу единомышленников внутри тюрьмы и взялись за руки, подтвержден, отметил он. Умаров не уточнил количество всех членов преступного сообщества, но подчеркнул, что в отношении 30 из них Генеральной прокуратурой Таджикистана возбуждены уголовные дела. Против еще нескольких проводятся дополнительные расследования. Напомню, что впервые информация об организации группировки среди заключенных появилась на радио «Зоди». По информации радио «Зоди» были задержаны 68 заключенных, планирующих бунт в худжанской тюрьме. Также сообщалось, что глава этой группы Азизбек Мирзоев был выходцем из Шахринавского района, и заключенные его называли амиром этой группы. Неформальная встреча лидеров стран СНГ состоится 7 октября в Санкт-Петербурге. В нем примет участие президент Таджикистана Эмомали Рахмон, об этом сообщает пресс-служба президента. Саммит пройдет в день рождения президента России Владимира Путина, который завтра отметит свой 70-летний юбилей. Пресс-секретарь главы российского государства Дмитрий Песков сообщил, что президент Российской Федерации проведет этот день за работой. У него запланированы рабочие мероприятия, мы проинформируем вас, дополнительно цитируют слова Дмитрия Пескова «Известия». Ранее 5 октября свой 70-летний юбилей отметил и сам Эмомали Рахмон. В честь этой даты Путин наградил Рахмона ордером за заслуги перед Отечеством 3-й степени, за большой личный вклад в укрепление отношений стратегического партнерства и союзничества между Российской Федерацией и Республикой Таджикистан, а также в обеспечении региональной стабильности и безопасности. Город Пенджикен станет больше в 4 раза. Согласно новому генплану, город полностью будет перестроен к 2035 году и расширится за счет близлежащих сел. Наряду с этим в центре города будет произведен снос ветхих и одноэтажных домов, на месте которых появятся высотные здания различного назначения. Об этом сообщает независимый центр по защите прав человека со ссылкой на хукумат города. Территориальное планирование города будет осуществляться согласно новому генеральному плану, который был разработан в 2017 году АО «Шахрафар» в соответствии со строительными нормами и правилами Республики Таджикистан. В хукумате города также сообщили, что уже к 2026 году по случаю 35-летия независимости страны, согласно утвержденному плану, в Пенджикенте и его джемуатах будет построено более 1000 новых сооружений. По словам источника, приоритетным направлением будет строительство альтернативной кольцевой дороги для транзитного движения автотранспорта. В настоящее время разрабатывается проект детальной планировки центра города. Проектные работы будут завершены к концу 2022 года, сказал источник в хукумате. Лидеры 44 стран Европы и соседних регионов собрались на саммит в столице Чехии Праге на фоне войны в Украине и резкого ухудшения отношений между странами ЕС и Россией. Речь идет о первой встрече новой неформальной организации Европейского политического сообщества. В ней участвуют представители всех 27 стран ЕС, а также государств-кандидатов на вступление в блок, а также тех стран, которые связаны с ЕС экономическими соглашениями и разделяют общеевропейские ценности.
Приглашение получили лидеры Украины, Грузии, Армении, Азербайджана, Молдовы, а также Великобритании, Турции, Сербии и ряда других не входящих в Евросоюз стран. Беларуси и России среди приглашенных нет. Идея создать новый формат принадлежит президенту Франции Эммануэлю Макрону. Он выступил с ней в мае. Впоследствии она была одобрена саммитом ЕС. Главой внешнеполитического ведомства ЕС Жозеп Боррель перед началом встречи в Праге заявил, что ее участники будут обсуждать создание нового порядка без России. А сам факт встречи является четким сигналом об изоляции Москвы в связи с ее агрессией против Украины. Ранее Боррель опубликовал статью, в которой развил свою мысль о построении единого европейского пространства без участия путинской России.